Скоро зима. И я решил сделать то, от чего можно согреться в суровые морозы. Всем привет, с вами Андрей, и вы на канале Энди Дру, и это мой новый ролик на моем канале. И сегодня мы будем делать камин в доме школьника. Погнали! Ну и для начала я решил постелить пленку, чтобы не морать пол. Вот такую пленку я решил постелить на пол. Думаю, подойдет идеально. После того, как я постелил пленку, я решил измерить место камина. Места здесь было довольно мало. Всего 60 сантиметров на 80. Мне этого действительно не хватало. И я решил сделать камин в другом месте. Тут уже размеры позволяли сделать большой камин. Я все измерил, и мне это место отлично подошло. Я залез на чердак и начал убирать материалы, из которых будет состоять мой будущий камин. После долгих поисков я нашел 4 тонких бруска, 1 средний и 1 длинный брус. Не ждя ни минуты, я приступил к пилке будущего каркаса по размерам. Пилил я все с помощью шуруповерта, а именно насадки для него. Пилит она довольно быстро, хоть и не такая мощная. Видео я поставил в ускорение, чтобы оно не было таким долгим. Сразу же после напилки бруска я решил примерить его на стене. Он подходил идеально. Я сразу решил напилить второй брусок. Пилил я также довольно быстро. И вот у меня получилось 2 одинаковых бруска. И я их начал примерять на те места, где они будут стоять. Измерил все рулеткой и пошел дальше. Остаток бруска идеально подходил по размерам для будущего скрепления брусков. Также, покопавшись в дровянике, я нашел короткие бруски, из которых мне пришла гениальная идея сделать основные стены будущего камина. Я решил сделать длинный, короткий и так далее. Затем я принес еще 2 доски для основания камина.
И я перешел сразу же к установке стен. Прикрутил начальные бруски и начал работать дальше. Для начала я решил прикрутить основные стойки, а точнее бруски, к которым будут крепиться стены. Видео я поставил также в ускорение. И вот, когда я закончил первую стену, я сразу же приступил ко второй стене. Когда у меня получились две стены, я их соединил тем самым бруском. Потом я нашел еще две доски для лицевой части. И вот так вот уже стал вырисовываться настоящий камин. Ну и дальше я продолжил закрывать лицевую часть. Все доски я крепил на 75 или 45 саморезы. А точнее саморезы по 4,5 см и 7,5 см. В итоге вот что у меня получилось. Также я уже сделал вот такой деревянный уголок, боковые нащельники, ну и сверху просто положил доски. Наступил вечер, и я решил прибраться у себя в доме. Ну а на сегодняшний день это все. Я сделал вот такой камин. Сейчас наступила ночь, и я пошел спускать флаг и ложиться спать. Если что, я каждый вечер спускаю флаг. Прошла одна ночь. Наступило утро, и я сразу же пошел доделывать свой камин. Я не стал показывать, как я его доделал, но я доделал вот такую столешницу из обрезов доски из лиственницы, поставил часы, искусственные цветы. Внутрь я поставил 3 полежка. Рядом с камином я положил дрова. Выступы бревнышек смотрелись очень гармонично. Камин получился действительно очень красивым. Ну а на этом все. С вами был Андрей, и вы были на канале Энди Дру. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, и всем пока.